На этой неделе в автомобильном мире сразу две громкие премьеры. Во-первых, Geely Galaxy V900. Новый большой минивэн от Geely выходит на рынок. Автомобиль получил просторный салон с конфигурацией 6, 7 или 8 мест, современную цифровую приборную панель и интеллектуальную мультимедийную систему. Модель оснащена гибридной силовой установкой с увеличенным запасом хода, бензиновый двигатель 1,5 турбо плюс 2 электромотора, суммарная мощность около 460 лошадиных сил, а общий запас хода превышает 1100 км. Вторая новинка Volvo XC60. Это полностью электрический кроссовер, построенный на новой платформе CPI-3 для электромобилей. Машина будет доступна с одним или двумя электромоторами и сможет проезжать до 810 км на одном заряде. Также XC60 получит голосовой ассистент Google с искусственным интеллектом, который управляет функциями автомобиля.